нет времени на поздравления. Опаздываем к друзьям на свадьбу. Сейчас за меня все остальные скажут. Дорогие Алина и Надар, что называется, буду краток. Я хочу поздравить вас с этим прекрасным праздником, пожелать вам бесконечной любви, счастья, гармонии в семье, терпения, что немаловажно. И хочу пожелать вам, чтобы вы каждый день на протяжении всей своей жизни открывали друг в друге что-то новое и особенное. Всего вам самого наилучшего. С праздником! Надар, Алина, поздравляю с этим чудом. Вы теперь одна семья. Одиночества не будет. Будут горы из белья. Вам желаю вместе, дружно, гладить, чистить и стирать. Если отдохнуть вам нужно, только вместе засыпать. Пироги, борщей, кастрюли, общий дом, совместный быт. Если вместе быть рискнули, значит, счастью точно быть. Поздравляю вас с днем рождения семьи. Совет вам да любовь. Алина и Надар, поздравляю вас с законным вступлением в брак. И хоть злые языки говорят, что хорошее дело браком не назовут, но вы этому не верьте. И вы уж постарайтесь, чтобы таких красивых и талантливых людей вы произвели не меньше двух. Совет вам да любовь. Горько! Дорогие наши молодожены, от лица Руслана и Людмилы поздравляем вас с прекрасным событием. Желаем вам счастья, цените друг друга, берегите, уважайте. Главное, уступайте и прощайте. Дорогие Надар и Алина, я обнимаю вас крепко и желаю, чтобы вы были счастливы, вы наслаждались друг другом каждый мгновение, каждую минуту, каждый день, каждый год, прожитый вместе. И чтобы ваша любовь была показателем для многих людей, которые вас окружают. Я вас крепко обнимаю. Будьте счастливы. Привет, ребята. Я очень рада, что наконец-то теперь уже точно Надар живет с Алиной дольше, чем я живу с Алиной. На самом деле, ребят, я очень-очень за вас рада. Вы классная, милая, просто обалденная пара. Будьте лучшими друзьями друг для друга. Будьте поддержкой друг для друга. Любите, уважайте. Я не знаю, отвлекайте от любых плохих эмоций друг друга. И я от всей души вам желаю, чтобы просто у вас было все очень-очень классно. И то, как вы хотите. Мечтайте, и все сбудется. Вот. Я вас очень люблю, обнимаю. Hi, Alina and Nadar. Just want to wish you a massive congratulations on your wedding. I wish you a life of happiness, health and success, and all the best. Поздравляем, поздравляем. Истинное счастье находит вас в каждом вашем дне, будь оно тихим, уютным или похожим на фейерверк. Пусть вам вместе будет надежно. От всей души поздравляем вас с вашим бракосочетанием. Долгих, счастливых лет, хорошей, страстной, замечательной семейной жизни. Чтобы она была такая же гладкая, как наш лед. И от всех мы вас поздравляем. Всем привет! Слирпасо, мегабролго, гамарджоба. Полиглот, что ли? По-русски давай. Дорогие друзья, что там дальше по тексту? Улыбайся. А, да. Это очень важно. В этот знаменательный день... Слушай, я не уверен, просто... Не-не-не-не-не. Надара знаю, а Алина, она как бы... Я просто в Инстаграме на нее подписан. Ну ничего, в Инстаграме подписан, это сейчас уже почти как друзья лучше. Ладно. Дорогие друзья... Заново, да? Да, заново. Дорогие друзья, в этот знаменательный день я бы хотел вас поздравить с бракосочетанием. Хорошо, молодец. Брак да. Это договор двух людей. Женя, стой. Любящих. Любящих? Да. Это договор двух любящих людей. Вот. Слушай, не слишком пафосно? Нет, хорошо. Лицо улыбайся. Лучше бы, конечно, все-таки еще брачный контракт, знаешь, как составить. Женя,
Дорогие Надар и Алина, я поздравляю вас с вашим днем. Вы стали авторами книги истории вашей семьи. И только вы вписываете сценарий в эту книгу. Только вы распоряжаетесь, насколько красочная она будет. Помните, что вы приняли в дар самое ценное, что есть у человека. Это жизнь, человеческая жизнь. Цените друг друга, любите друг друга. Кохайте один одного, цінуйте один одного, насолоджуйтесь один одним та будьте щасливими. Та з вашим весіллям, з любов'ю з України, Гірко! Надарчик, Аліна, я поздравляю вас з цим знаменательним днем в вашій житті. Пускай у вас завжди все буде превосходно, восхитительно, просто замечательно. Любіть друг друга, уважайте, уступайте. Ну а там все сложится. Ну и добро пожаловать к нам, к женатикам. Любите друг друга. Уважайте. Уступайте друг другу. Да блять, ты надоел там стучать. Дальше что по тексту было? Ну, желаю. Желаю вам счастья. Денег. Каких денег, Женя? Ну что ты меркантильничаешь? Свадьба это. Ну, это свадьба, это не ну, ипотека а счастье, совместная. А счастье это понятие очень абстрактное. Нет. Желаю вам денег. Каких денег, ну, блин? Детей. Ну, слушай, ну за деньги, по-моему, можно купить счастье. Ну детей-то не купишь. Я однажды вот был в Таиланде, между прочим. Давай это не будем. Нет, ладно. Congratulations! Have a great life with lots of kids. Kids, yay, baby. Yeah. Well, I wish we could be there. Have a great one. Bye. Nice wedding. Привет всем. Алина и Надар, я вас поздравляю с днем вашей свадьбы. Желаю вам счастья. Крепкой семейной любви. Надеюсь, что этот день вы запомните надолго. Желаю вам в этот день действительно кайфануть. Это очень прекрасный день в вашей жизни. Надар и Алина, поздравляю вас с прекрасным праздником. Желаю вам всего самого лучшего. Любите друг друга, оставайтесь всегда вместе, поддерживайте друг друга. И самое главное, побольше вам деток. И здоровья. Поздравляю вас со свадьбой. Ура! Дорогие друзья, да. Я желаю вам счастья, здоровья, Детей. Сказать. Денег, да, чтобы биткоин рос. Чтобы дети, биткоин. Точнее, да, дети росли, в школу ходили, коронавирус ушел. Надар, беги, я тебе говорю, это все подставка. Блин! Привет, ребята! Я вас от души поздравляю, что вы становитесь мужем и женой, а не просто красивой и классной парой. Я желаю вам всего самого светлого. Живите долго и счастливо, не знайте горести и бед. Пусть будет море позитива, много совместных ярких лет. Желаю вам любви безбрежной, ведь ничего дороже нет. Пускай даже во тьме кромешной, любовь несет вам только свет. Алина и Надар, мы желаем вам дружительных отношений. Алина, Надар, я поздравляю вас с этим замечательным праздником. Я за вас очень рад. Я хочу пожелать вам успехов, благополучия, ровной дороги по жизни вместе. Чтобы вы всегда продолжали друг друга радовать, радоваться, радовать окружающих. Вы замечательная пара, и я за вас рад. Поздравляю вас. Дорогие друзья. Так, Женя, не надо. Дорогие друзья. Это свадьба. Дорогие друзья. Улыбайся. Больно, блин. Да. Не могу. Да. Поздравляю вас. И желаю вам счастья, здоровья. Еще короче, один. Денег, чтобы шоу нормально заколачивали. Блин, Женя. Чтобы корону, там Женя, границы Женя, открыли. Женя. Дорогие друзья, Надар, Алина, я очень за вас рад, ребята, я вас от души поздравляю, всего вам светлого, счастливых дней, как можно больше, чтобы беды вас обходили стороной. Ну и как хореограф я что хочу сказать, пусть ваша жизнь будет танцем, ярким, страстным танцем, ну как, допустим, аргентинское танго, в которой есть страсть, любовь, ваша жизнь должна быть полна эмоций, быть яркой,
Вот, и цените друг друга, понимайте друг друга. Когда начнется настоящая семейная жизнь, будьте мудры друг к другу. Я вас обнимаю, целую, поздравляю от всей души. Пока. Алина, Надарчик, я вас поздравляю от всей души. Желаю вам в новой жизни побольше любви, побольше добра, побольше вот этого наслаждения и вот этого теплого чувства. Удачи, конечно же. И чтобы дети были супер крутыми. И, конечно же, я очень рад, что наконец-то кто-то возьмется за этого идиота. Надарчик, я очень рад за тебя. Алиночка, ты большая молодец. Обожаю. Конечно, жизнь в мире и согласии. До старости. Слушайте друг до старости, друга. До старости. До старости. А что там еще было? Я не помню текст. До старости, чтобы вы любили друг друга. Любите друг друга. Уважайте. До старости. Уважайте друг друга. Не, заботьтесь не друг о друге. Не бейте. Ну только меня не бейте. Дорогие Надар и Алина, поздравляю вас с рождением вашей семьи. Желаю Алине стать ласковой женой, верной, понимающей, родной. Чтоб кормить не забывала, всегда любила, уважала. А Надар носил зарплату в дом и мурлыкал шелковым котом. Чтоб подарками Алину одарял, я от всех бед защищал. За вас. За вас, дорогие. I'm so excited for you guys. Hi, Nadar and Alina. Congratulations. I hope you guys have a wonderful life together. I miss you all dearly. I can't wait to get back to Europe with you guys. And congrats. 5-6. И, к сожалению, я не смог приехать, потому что границы, ну и вы меня не пригласили. Отмазался, короче. Ну, слушай, я их тоже не приглашал. Да, да. Давайте. Я вот. Очень рад за вас. Блин, сейчас заплачу то ли от боли, то ли от счастья. Здравствуйте. Меня зовут Александр Любченко, и это уже 139-й день с того момента, как я жду приглашения на свадьбу Алины Надар. Что бы я хотел вам пожелать, мои дорогие? Ну, во-первых, это новый этап в жизни. Я вас с этим поздравляю. Это очень смелый и интересный шаг. Я не умею говорить длинные умные речи, так что я вам скажу просто. Я вас люблю. И мои двери во Франции всегда открыты для вас. Надеюсь, до скорой встречи. Пока. Дорогие, красивые и классные Алиночка и Надар. Так здорово, что в этот сложный год родилась такая красивая и счастливая семья. От лица горнолыжного сообщества я желаю, чтобы счастье никогда не покидало вас. И никакие бугры, никакие течения, никакие повороты не смогли бы внести раздор между вами. Надар, Алиночка, мы вас поздравляем с днем бракосочетания. Будьте счастливы. Здоровья и здоровья. Горько! Разгуляйся, наша дурь!